И снова здравствуйте, друзья! Объявление для друзей за рубежом. Сайт Donation Alerts заработал вновь. Просьба писать мне на WhatsApp об отправленной помощи. Ваша помощь очень важна для спасения жизней якутских бедолаг. Продолжаем репортаж о прилетевших, чудом спасенных якутятах. Весь день был посвящен им. Я только охала и ахала, в каком состоянии были собаки. И как они сумели дожить до приезда в Москву. 7 часов мы провели в клинике. Вот малыш отказывается у нас идти ножками, поэтому мы его на каталочке катим. Он истощенный, у него последняя степень истощения. Да, таких слабых, конечно, зажирают. Да пугливо тоже. Он в замкнутом пространстве, видимо, его держали. Вот такой скелетик у нас. Не надо капать, все сказали. Ой, стационары больше повезем. Тихо. Ой, Стационар, ой. да? Ага. Сейчас капать надо, да, его? Ну его, да, наверное. Нет, у него аппетит хороший. Ну, он так заходит. Ты малыш, смотри, как классно, на колесах. Где тебе еще на каталочке покатают? Нет, Ну, где ты, моя хорошая? вот тебя покаталась. Да. Ты маленькая. Мне помогает Роман уже. Потому что мы не можем ножками ходить. Такой стресс. Не тащите его, конечно. А как? Мы вон тогда туда должны объехать. Вот наша белая машина. Объедем. Это не точно тебе Малыш, ну подожди, Брай. Не стоит. Что с тобой? Покоцали нас. Такого тощего еще и покоцали. Малыш, он прям приехал сегодня? Да. Или какая-то передержка ужасная была? Нет. Хуже, чем приют. Малыш, сейчас поедешь домой. Вон там наш Роман ждет нас. Не домой, а в клинику, наверное. Да, Тебе надо обрабатывать всего. на тележке везем. Держите, а то он спрыгнет с каталки. Ой, твои друзья тут все. Ой, да Друзьям, не знаю, меньше или больше повезло. Но этого не кормили никогда в жизни. Спасибо, милая девушка. давайте я могу отвезти. Я надеюсь, вы не давали ему ничего? Нет, а что надо давать? Не, просто я ему дал целую банку. Отвезете тогда сами тележку? Конечно, конечно. Да. Все, спасибо большое. Подержите, я это возьму. Перебор. Ой, Господи помилуй. Блин, а не имеет значения, где он сидел? Да нет, давайте туда, где он сидел. Мой золотой. Вот такой наш рыжик. Никаких других пока способов. Вот только так, чтобы нас не пожирали хотя бы внешне. Не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся. Чтобы тебе ничего не зудело. Слетают. Слетают, да? Да, вот я вижу. Сами осторожно Вот с будьте. этой стороны слетают. Обалдеть. Они перебираются на ту сторону, где не брызгано. Нет, мы вас, гадов, убьем. А сейчас, если они на голову брызнут, побегут. Так. Лишь бы только он сейчас не облизывал. Ой. Вот так вот. Мама. Так, давайте, держите голову. Держите поводок. Глазки бы тебе, малыш, закрыть. Все, Закройте глаза. Не бойся, не бойся. все. Держите крепко. Не бойся. Животик надо погрузить. Хвостик. Животик. Крепко держите. Что Да ты ну боишься? тебе. Что ты меня боишься? Не Боишься. бойся. Иди. Это не оружие какое-то. Чтобы нас там хотя бы приняли и не напугались. Сейчас они все подохнут. Где ты, моя коняшка? Да, ты моя.
Да это не самое страшное оружие, господи. Хвостик побрил. Все. Хвост у тебя очень красивый. Это единственное, что у тебя не полысело. Друзья, многие считают, спасение – это забрать с улицы или вывести из ППЖ. Нет, это не спасение. Это всего лишь один шаг. И они также погибнут, если их не лечить, если не оперировать, не обрабатывать раны, которые в шаге от сепсиса. Основная работа начинается здесь, после вывоза. Это правильно подобранное лечение, клиника, врачи, передержки с медуходом. А вот это все стоит денег. И поэтому я всегда прошу вашей помощи, чтобы не бросать на полпути, раз уж за них взялись. И при этом помнить, что кроме них, покалеченных, есть и остаются те, которые всегда хотят кушать, которых спасли мы ранее, и остаются на передержках. И это тоже деньги. Я благодарю вас всех за ваше милосердие, за то, что вы откликаетесь, за то, что вы остаетесь с нами. Это скелет, вот он. Этого никогда, правда, мы не видели такого скелета, никогда. Про это и говорит. Мы разных видели скелетов, но чтобы такое было. Да нет, в общем-то, да. Я знаю, мой хороший, неприятно. Ты, господи, ты чуть, малышка. Ну, смотрите, в принципе, дренаж желательно снять, потому что он давно стоит, но небольшая полость там пока сохраняется. А что надо делать с этой Ну, сейчас полостью? смотрите, что надо делать. Я сейчас сниму этот дренаж. Мы ее промыли, я помещу туда маскированный клей, чтобы она немножко слипалась. Ага. Вам надо будет обрабатывать ее все равно по этим дыркам также внутрь, пока это возможно. То есть еще Пока не заросло. Да, день-два у вас должно это получаться, а потом уже дырки на коже срастутся. Ага. И дальше, если, после того, как будете обрабатывать, сейчас я покажу, помещаете туда левомиколь. Если, есть, к сожалению, небольшой риск, да, что там что-то осталось, и может опять загноится. Тогда, соответственно, придете. Но лучше сейчас снять, чтобы не провоцировать дальнейшую инфекцию. А дай мне, пожалуйста, еще левомиколь. Разочек хорошенько промываем все это. Вот, промывается хорошо и в основном по каналу. После этого разбираете шприц. Так, легко разбирается. Туда немножко левомиколя. Ага, левомиколь. Да, он человеческий, он продается в аптеках. Понятно. Много не надо. Все, собрали его обратно. И дальше это прямо в полость также помещайте. Много не надо, да, там надо шпиговать. То есть ввели немножко, да, она с другой стороны, да, можно туда чистую салфеточку, да, и излишки вытерли, да, то есть не надо ее там наполнять, просто смазали внутреннюю поверхность, все остальное отдавили. И вот так вот раз в день, то есть сегодня мы обработали, главное, чтобы не лизал, да. Антибиотики принимаете какие-то? Ну, принимали в этом самом, когда лежали в стационаре. Как давно закончили? Буквально день назад. День назад, но я бы попринимала еще несколько дней. А какой? Пока, да, просто пока вот не закроется кожа, лучше попринимать. И, соответственно, один раз в день также промываете, закладываете левомиколь и носите воротничок. Один раз в день. Да, достаточно одного раза в день, она достаточно чистая. А вот да, чем все это обрабатывать, сейчас дерматолог. Вот я смотрю, вот же он. Да? Вот сюда мы левомиколь запихали. Это уже... Ну, скорее всего, здесь тоже было покусано все. Но тут нет ран у нас. Ну, здесь ощущение, что здесь была тоже, возможно, Порвали собаку, нифига себе. Да маленького. Да ты моя зайка. Сколько она весит? 21. 20. Ты моя зайка, все так терпишь, да? То ли тоже бровек-то дать ей. Уши, писай, капать по ходу. Ну, либо как вариант, это можно отмочить, чтобы не было больно. Потому что у нее, по сути, вот такие же, смотри, Да, они наверное, и да. вот тут. Угу. Вот такого характера. Очень странно. Ну, либо, может быть, сейчас ей не больно не делать, просто отмочить в начале корки, а потом уже побрить. Друзья, мы ставим съемки врачебных приемов в полном объеме, не в урезанном, как обычно. Возможно, это пригодится тому, кто столкнется с подобными проблемами. Так выборочно все у нас, да? Очень странно, да.
Ну, как-то пока не очень хирургически выглядит. Нет, у нее есть проблема, да, там есть дренаж, который мы сейчас сняли. Ну, с ним мы обсудили, что делать надо. И мне кажется, прям вот эта грязь в ушах, она еще... Грязь это вторичная, это не проблема. Проблема состояния вот этих вот ушных раковин, которые вот такие, в корках и вязах. А вам просто нужно будет, берете салфеточку марлевую, мочите ее хлоргексидином и вот так, не спеша, старайтесь все это размочить. Ну, хлоргексидин прям на все случаи жизни, я смотрю. Ну, обработка это антисептик основной, конечно. То есть вот так вот взяли, немножечко промакиваем, пытаемся все эти корки тянуть. Стягиваются хорошо, не стягиваются, в следующий раз повторите попытки при вечерней обработке. Это утром, вечером, наверное? 2 раза в день. Утром и вечером. Помоем тебя и будем уже на чистую обрабатывать. Так. А левомиколь здесь нет? Можно место на все вот эти раны, можно в том числе. Так, сейчас я сфотографирую ее поражение. Там тоже что-то, да? Та же самая гнойка, да? Животным бывает достаточно в целом на курс терапии, после чего препарат отменяется и смотрится, есть ли рецидивы. Если рецидивов демодекоза нету, то бровекта постоянная не имеет оснований, именно с необходимости, я имею в виду. Если же есть рецидивы, тогда рекомендуется, конечно, бровекта, либо симпарику, либо франклайн Никсгард использовать на постоянной основе, чтобы контролировать. Никсгард тоже действует, да? Но в целом суть не в том, чтобы устранить вообще. Мы этого сделать не можем, потому что предусмотрено, скажем так, природой, что в целом демодекс есть в коже животного. Нам нужно минимизировать количество, чтобы это не приводило к кожной симптоматике. Поэтому в данном случае, смотрите, тут 2 у нас с вами варианта. Мы можем либо с вами сейчас провести осмотр, но вполне возможно, что ничего дополнительного, кроме как сказать, что продолжайте бровекта и используйте хлоргексидин, я вам, возможно, не скажу, потому что обычно это такой стандарт лечения. Либо можем пока с вами, если вы видите, что стало лучше, ее ничего не беспокоит, новых поражений нет, старые заживают, пока продолжить бровекта, и имеет смысл показать ее или брать со скобой, либо через месяц от дачи бровекта, либо, может быть, например, если также динамика все лучше, брать это к концу действия бровекта, то есть через 12 недель, чтобы принять решение, как дальше. И нужно ли дать еще одну бровекту обязательно, или, например, дальше вы уже по своему желанию принимаете решение. Поняла. А вот эти корки, которые у нас отсыхают, надо ли с ними что-то делать? А вы протираете или моете шампунем? Нет, скажите, каким шампунем, наверное, надо помыть? А что вам удобнее? Что реальнее с ней делать? А что угодно ванная есть. Спокойно, и то вам позволяет. Да. Вообще с хлоргексидином шампунем или что помыть-то ее? А вы ее, получается, просто протираете хлоргексидином аптечным? Да в стационаре я даже не знаю, что там делали. Да. Красоте. Вот. Посмотри на меня, пожалуйста. Уж точно не мыли. Вот мыть-то ее вообще, в принципе, можно? Корочки вот такие. Тут все прям в крови было, прям красное месиво. Как быстро пошло заживление. А ей так в колпаке и жить пока, да? А она чешет эти места? Да вот, ну так ногой может почесать. А в принципе колпак ей не помешает и так почесаться. Ну, в смысле, потому не что поможет. в целом, если она сильно себя сейчас уже не раскусывает и не травмирует, если у нее изначально, например, был зуд, опять же, был ли он, то можно воротник снять. Да, можно использовать в данном случае шампунь с хлоргексидином. Клещ демодекс есть в норме у всех животных. У Вайсы, у другой собачки, у кошечек он свой, у людей у нас он свой. Да. И наша иммунная система его контролирует. Но в молодом возрасте у животных бывает такой период, когда иммунная система может снижаться, и клещ начинает активнее размножаться. Если у нее было довольно много поражений по телу, а не какое-то маленькое пятнышко, то, скорее всего, у нее есть еще генетический дефект кожного барьера, из-за чего этот клещ начал активно размножаться. Этот фактор указывает на то, что разводить животное лучше не стоит, потому что она может передать этот кожный дефект другим поколениям, и у других щенят тоже будет демодекоз. Подождите, о каком разведении вы говорите? Это же дворик, она в стерилизации будет. Ну, потому что в целом вы планировали. Нет, боже упаси, ага. Вот. Ой, ну какой он, да, человечный, какой он милый. Красивый, раскрасивый.
Вот, Всё все-таки вот вычешем, чешется у всех нас. уберем. Ой, такие будем рыжие и красивые. Он такой Ты мой статный, золотой. длинноногий. Да, да ты будешь просто красавчик. Красавчик ты будешь у меня. Да, Мой нельзя, золотой. ни одну корочку нельзя Вот пропустить. так, да? Ой. Ну тогда пойдем. У меня там осталось чуть-чуть. Ты мой сладкий. Мама все тебе купила. Всё. Ну, ты мой сладенький. Они так смотрятся, вот так снизу вверх, вот такие глазёны приятные. Уже вечером после клиник наши спасеныши поехали на разные индивидуальные передержки. Всем требуется медуход, усиленное питание и забота. Всех вас благодарю за поддержку, друзья. Спасибо всем большое.